Приехали на наше опять любимое место Кару-Ярв. Собаку взяли с собой, уже давно его не брали. И Вася собирает лодку. Готовится к завтрашнему дню. Чарли, ты там как? Он на охранной позиции теперь. Так вот выглядит наш Кару-Ярв 2 мая. Доброе утро. Вот я проснулась. Что тут время? 9 часов. Вася уже рано утром, еще 6 не было. Ушел. Мы сейчас с Чарликом будем завтрак готовить себе. Сейчас вроде вон погода шикарная, солнышко, но ветрено, очень сильный ветер. Я не знаю, как там Вася на этом озере вообще. А мы там будем с Чарликом тут. Может, поснимаю, может, нет. Даже как-то больше интересно именно эти микрофоны проверить, что как оно вообще и что будет. Сегодня достаточно ветрено. Хочется посмотреть на их реакцию. Да так буду сегодня, наверное, целый день тут сидеть. В какой-то момент надо будет в магазин съездить. Посмотреть что-нибудь вечером. Погрилить. А тогда в планах просто отдыхать. Коленка моя прошла после этого велопохода. Все-таки да. Просто тупо была неподготовлена и слишком много накатала. Отдохнула, и все намного лучше становится. Перед тем, как делать мега-заезды, нужно к ним готовиться. Так, я сейчас буду кофе варить. Покажу немного нашу кухню. Вот, кофе, чайник. Сегодня на газу готовим. И поскольку притарабанили, это тоже большую сковородку, и Вася купил яйца и все дела, я забубеню сейчас нормальный омлет. Нормальный полноценный омлет. Только на чашку еще одну. Чашку и вилку. Вилку. Вот оно. Нарезки помидоры, огурцов. И возьму туда еще досточку. Да. Вот так. Вроде тогда теперь все есть. Для того, чтобы забубенить омлет. Да, вот что нет. Нету молока для омлета. Ну ладно, не страшно. Зачем я все-таки венчик достала? Дурная голова ногам покоя не дает. Внизу на место, чтобы потом было найти. Очень классная вещь иметь вот такую походную для машины кухонную сумку. Да. Хоть у меня и нету молока, я подумала, что все равно можно как-то сварганить омлетик. Будет более яичный, не молочный, а яичный. Хотя вот что я сейчас еще думаю, что нету этого моей обалденно вкусной приправки, которую я дома-то использую все. Что это? Это, наверное, сушеный укропчик. Вот, как бы лишним он не будет. Конечно, ничего он тут особо не даст, но... Так, тут какая-то еще тоже смесь непонятно чего. Ладно, поскольку у нас сейчас нету особого выбора, берем то, что есть. Сейчас еще что-то. Тоже какая-то трава. Не знаю, что за трава, ну ладно. Боже мой, я надеюсь, я потом этот омлет все-таки съем. Будет он хотя бы со съедобным вкусом. Ну, тогда уж. И сам. Такая заправка для омлета выглядит симпатично. Мне даже нравится. Ну, заливаю. Потом как-то так. Подожди, а был сыр? Обычный сыр он не купил. Просто омлет. Закрываем, ну и ждем, что получится. Ну что, вроде тоже ничего. Кушать довольно быстро.
потому что остывает, а я терпеть не могу какую-то полухолодную еду. Сразу вечно голодный пес, да? Тут как тут, вот он. Даже никогда не кушал. Меня никто никогда не кормил. Абсолютно голодный. Несчастная голодная собачечка. Да. Вот такие дела. Сейчас имейл пришел от Мелиса. Это один из моих товарищей, с которыми мы ходили в этот зимний лыжный поход. И он над ним сделал видео о нашем походе. Блин, так интересно. И загрузил сейчас эту первоначальную версию в интернет. И там мы ее можем скачать. И ссылка на этот фильм сейчас действует всего лишь пару дней. Я сейчас на этом Назаром, у меня тут нормального интернета нету, только этот мобильный. Но вроде как вон, даже получилось поставить на скачивание. Поэтому сейчас я осталась и без ноутбука, и без телефона. Скачивается этот наш фильм с лыжного похода. Ну, может, все нормально будет. Сейчас думала, что чем бы сейчас заняться, а вспомнила, у меня же есть книжка, так что пускай это спокойненько сейчас качается, а я посижу, почитаю книжку. И потом в какой-то момент надо все-таки, да, в магазин съездить. Покажу. Вон. Тут вот такое отдельное здание с туалетом и с раковинами. Очень удобно. Это мужской. Я сюда пришла специально, чтобы дверь закрыть. А то она скрипит. А вот тут вот раковина, где можно посуду помыть. Тут вода даже тепленькая есть. И вот тут вот мы находимся. Надо съездить в в Курасара. Газа еще купить. Углей. Ну вот у меня там все скачивается. Еще пока что скачивается видео с нашего зимнего похода. Так, подсобралась я сейчас и поеду. Проверила, что все-таки можно прервать эту запись. Ничего там с ней страшного не сделается. Надо придумать, куда сейчас ключик оставить для Васи. Ну вот, добралась я до Курасаровского Большого Рима. Тут и караута есть, и хэндимен есть. Пойду посмотрю тут что-нибудь из газа. Шашлык-машлык. Из газа, потому что, не знаю, что тот, который у нас, то ли у нас с горелкой что-то не то ли что-то с газом случилось. Он чайник по часу греет. Это просто какой-то трэш. Кошмар. Купила такой газ и эту плитку, потому что она хоть удобная на ножках, и взяла такую, у которой есть переходник на большой баллон. Это тоже может быть весьма удобная вещь. Ладно, 24 евро, столько, сколько мы ездим, пускай будет. Вот, например, как сейчас взять рыбу эту, пожарить, будет на такой плитке гораздо удобнее, чем на этой маленькой. Что-то, да, еще она как-то очень странно стала работать, эта маленькая, поэтому очень все это дело мне не нравится. То ли там с газом что-то не то. Не стала эти газовые баллоны покупать, потому что на ней все равно сковородка не стоит. Взяла, купила полностью всю новую систему. Всегда, когда у тебя есть ощущение, что ты что-то забыл, этому ощущению нужно доверять. Потому что вот теперь, когда я почти доехала до места, я вспомнила, что ради чего основного я туда ехала, это были угли. И угли я не купила. Ну ладно, тут еще в Керн есть магазин, надеюсь, что сейчас они тут будут. Вау. Так, все, я на месте. Обалдеть, какой ветрище поднялся. И собачка там охраняет рыбов, наверное, да? Где рыбы? Там. Что-то делать. Одна точно усилила. Еще 64 уже скачался видос. Может, все-таки вечером получится посмотреть то, что там Мелис сделал. Очень интересно. Обед, прием лекарств, все по расписанию. Мне кажется, немножко туда него. А я не знаю. Чарли. Да нет. Ну, эти коричневые слезы такие.
Тяжелые. Большие полосатые мухи. Тятленко. Нет? Нормально? Да, по-моему, да, все нормально. На природу вывезенная старая собачка. Да? Я предлагал дома оставить. Нет, ему тут намного лучше. Он хоть повеселее. Видел бы ты, я говорю, когда ты в Нарву уехал, какой он был грустный. Он же старенький уже. Он хочет быть с нами. Неважно где, но с нами. Да, Буся? Да. Да. Наша старикашечка. Да. Скажи, я не очень старый, я нормальный. Я еще нормальный. Да. Да. Батька, да. Ну что, хочешь вкусняшку, да? Хочешь? Ах, ты ж все понимаешь. Что ты скачешь, как молодой-то, а? Знаешь, что есть вкусняшка, да? Ты за вкусняшку. Вот ты ж, боже ж ты мой. Да? Еще рано тебя в старики записали. Да, вкусняшку тебе, да. Вот она, видишь, твоя вкусняшечка, да? Скажи, мне она очень нужна. Нужна? Тебе такая подойдет, да? Скажи, вполне. Давай, будешь кушать. Вкусненько. Краска. Угу. Ну, та краска у них действительно такая интересная, да? Такие разные, да? Вот это, да, у нее самая это контрастная, да, она? Так, кто рано встает, у того собака. Утро второго дня нас сегодня чисто конкретно разбудил Чарлик. Сегодня он на улице уже не так солнечно, как было вчера. Чарлику вдруг очень сильно приспичило и покушать, и выйти, так что пришлось его выпустить. Вася решил, что он сегодня не пойдет никуда больше и не стал вставать. Так что сейчас вот 8 часов нас подняли, и мы спокойненько сейчас соберемся и поедем домой. Но зато хорошо сейчас, безветренно. Намного приятнее быть, неважно при какой температуре вообще на улице, но главное, чтобы ветра не было. Вот ветер, он действительно прям до самых костей пробирает. Я чищу зубы, а он караулит. Дождался и теперь только возвращается к домику. Вчера уже не снимали ничего. Шашлычок тоже сделали, покушали. Да, на камеру я не снимала. Я снимала это все на дрон вчера. Я опять готовлю омлет. Сегодня у меня есть молоко, сегодня должен быть нормальный омлет. И плита сегодня тоже, что самое главное, нормальная будет. По идее, это должен нормально и пожариться. Вчера полдня его готовила. Никак понять не могла. Потом выяснилось, у нас все-таки на этой тоже на этой горелке шланг. Он там то ли переплавился, то ли еще что-то. Одним словом,
конец этого шланга стал какой-то деревянный. Ну, посмотрим, как сегодня у нас получится. Надеюсь, что получится получше, чем вчера, поскольку, я говорю, нормальный огонь есть. Вот что. Забыла положить сыр. Надо тоже съесть. Будет такая конкретная калорийная бомба. Вот. Теперь пускай точно готовится. Снимаю тебя. А тебя что-то не устраивает? Ты еще скажи, что ты запрещаешь себя снимать. Я запрещаю, если... Такой штиль. Какая красота получается. Ну, красивенько же. Старайся сделать так, чтобы хоп. Приятного аппетита. А вообще, что вот делаешь на природе, когда ты ничего не делаешь? Когда ты вот с этими кухнями, тряпками со всеми, все это у тебя с собой, ты просто переносишь домашние дела на природу. И тут так весело все это делать, чай варить, потом вон идти. Сейчас покажу. Ой, целая гора посуды, которую можно на природе помыть вручную. Тут нету посудомойки, поэтому посудомойка тут я. Дорогой дневник. И подобрать слова, чтобы описать всю горечь, разочарование тем, что на природе не отдыхаешь, а работаешь больше, чем дома. Ты вот со своей лодкой, да, собери, разбери. Теперь надо посуду помыть. Наш комплект, датонковский комплект с кастрюлями, сюда вон маленькую как раз помещается горелка. И 3 такие кастрюли друг в дружку. В походных условиях, просто, сказочный вариант. И он у нас уже много-много лет. Из нержавейки такие кастрюли сделаны. Просто чудесно. Сковородка тоже есть. Но мы ее никогда не используем. Используем мы ее, когда ездим на машине. Мы уже тоже этому комплекту много лет. Мы, да, когда первый раз пошли, помню, на Иванову ночь с палатками. Палатки у нас еще были юськовские, а кухню мы тогда прикупили. Эту горелку, вот как раз эту самую, которая тут лежит, которая сейчас у нас сломалась. И вот этот датонковский комплект посуды. Просто шикарнейшая вещь. Да, так вообще у нас много всякой железной именно посуды. Мне нравится. Она не бьется, она многоразовая, что не надо с этой одноразовой возюкаться. Вот у нас всякие такие. И вот такой вот мы используем. Все, собрались мы. Такие последние сборы. И отправляемся домой. Ну все. Собрались, уезжаем. Спасибо на этот раз кемпингу нашему.